Ну и все время остается вопрос с северными корейцами как двойное дно. Вот они присутствуют как двойное дно, но доля правды в этом есть. То есть эм, опасность такая остается. Ну -ка. То, что касается США, я делала Росла Трамп. Трамп ну, тоже, он видит смену власти э, в Украине. Любі наші глядачі. Я рада вітати вас на каналі. Поговоримо плюс. З вами я, Леона Захарченко. До нас сьогодні приєднується тарологині Олена Бюн. Пані Олено, рада вас бачити. Вітаю Вітаю. записуємо це інтерв'ю 5 лютого, і саме сьогодні до Києва з візитом прибув глава МЗС Британії, і дуже хочеться знати наперед, які будуть домовленості, чи будуть вони втішними для України. І, можливо, йде мова про... Створення нового союзу, про який давно вже ми говорили. Ну, тут є такі достаточно хороші новини. в плане помощи, в плане поддержки, в плане защиты. Также есть какие-то предостерегающие моменты, предостеречь от чего-то, посмотреть на эту ситуацию с другой стороны. Но, ну, в принципе, достаточно такие хорошие карты для Украины. То есть в целом достаточно хорошие будут да. результаты визита и результативные для Украины. Угу. А, так, а, також Зеленський був а, говорив в одній зі своїх промов і казав про те, що є така ймовірність, і це б стало катастрофою, звісно, для України, що ми можемо втратити 60% західної допомоги чи дійсно зараз є такий ризик а, втрати аж такої кількості допомоги, і від чого це залежить? Ну я бы не сказала, ну риск такой есть, но он как это неостаточный. Я так понимаю, это все, что касается, да, это что касается определенных европейских стран, которые, ну кое-кто из них начал вести свою игру. Ну мы знаем, что там есть пророссийские лидеры. Потом все, что касается ресурсности России, да, желание получить более дешевые ресурсы. Но мы, как знаем, бесплатный сыр только в мышеловке. Поэтому, ну, некая такая угроза есть, но она... Ну, но... сейчас мы окончательно посмотрим. Действительно, это реально, что Украина может в таком количестве... Нет, тут все-таки карта иллюзии выпадает, карта Украины. Ну, кое-кто, знаете, начинает мутить воду в Европе, вот так. Хотя я уже много раз в Европе говорила, надо четко понять, что Украина, да, Украина защищает свою территорию, борется с врагом за независимость и отстаивает, но в то же время она форпост. И для того, чтобы этот варвар не пошел дальше по Европе. Чи саме Британія може компенсувати, в разі чого відсутність допомоги від інших країн? Чи є в них такі можливості, і чи є, якщо є можливості, то чи є бажання це робити? Ну, суріть, здесь не только Британія, здесь, если мы миремо з кожного по трохи чтрка да, Пентаклі. Да? То в принципі з однієї сторони, це достатньо буде добре для України. А с другой стороны, это еще карта жадности, да, потому что некоторые пытаются, мы знаем некоторые страны, которые долгое время очень много обещают, говорят, но по факту очень мало. Я там на початку, коли формувала питання, заикнулась про союз, між между Британией и Украиной. Чи действительно, на сегодняшний день идет мова про такой союз? Мы сейчас не про партнерство, а про создание нового союза. Ну, помните, Украина подписала документ с Британией, да? Там так, есть так. некие скрытые моменты. То, что мы говорили раньше, что это не будет афишироваться. И действительно об этом речь идет. А, Так, давайте тоді ще є питання. Буданов заперечив, що північно -украї... корейські війська відійшли з лінії фронту. Як це анонсували раніше? Чи все ж таки вони зараз перебувають на лінії фронту? Чи таки відступили? У меня с этими корейскими солдатами, ну, они, смотрите, они могли отойти, но такое впечатление, что они перегруппировываются, да. А еще вот все время они показывают, что они ведут, я уже делала на эту тему расклад, работа, да. Работа, достаточно интенсивная работа. Это в плане каких-то подземных коммуникаций, подземных подкопов. Бо то, що касається нова стратегія, нова стара стратегія, то, що касається України, яка є діяльність відсутність? Тобто надалі допомога від а, Північної Кореї, все ж таки буде надаватися Росії як технічно, так і людей. Посмотрите, тут они уже карты хитрости, я говорила о том, уже есть в прессе то, что в Северной Корее они покупают справки, что у них туберкулез, и покупают за большие деньги, чтобы их родные и близкие не шли ну, как бы умирать в Россию, как быть пушечным мясом. Нет, здесь какое-то количество, есть определенный договор. Еще как бы Северная Корея будет поставлять, но здесь действительно, видите, что-то отходит, что-то отведено. Такое впечатление, что какая-то часть будет, я не знаю, вот смотреть за внутренним порядком в России, вот что-то типа такого может быть, как вариант. Ну и все время остается вопрос с северными корейцами как двойное дно. Вот они присутствуют как двойное дно, и это не есть какая-то безопасность. Ну, для Росії наоборот, штата, то, да? -то скрита в этом пак вони говорять. Не все просто так. Будемо спостерігати за розвитком цих подій. Також таку новину прочитала, що глава МАГАТЕ попередив про ризик ядерної аварії в Україні. Чи дійсно на сьогоднішній день дуже високий ризик саме ядерної аварії? чи… Може відбутися таке найближчим часом. На атомних станціях где-то? Так. Там він зазначив, що вона може відбутися в разі прильоту, а також через нестабільне енергозабезпечення. Ну, понимаете, здесь така карта неопределенності, так? Да? Двойка. З э, однієї сторони, як как би бы он гнітає ситуацію. Но доля правды в этом есть. То есть эм, опасность такая остается. Ну, ну да, смотрите здесь какие карты. Опасность высока, да. Что Кремль может пойти, несмотря на предупреждение извне, здесь идет, не делать никаких резких движений. Здесь достаточно нехорошие карты падают. Риск есть. Достаточно высокий, я бы сказала. Еще знаете, что здесь вот по этой карте может быть? Это действительно может как-то связано быть еще плюс с водой. Ну, э, дамбы, Ну, все, что вот раньше, о чем карты предупреждали. ну как более подробно. Действительно, Россия будет наносить удары. По станции, действительно, она пойдет на лета. Ну, пока, видите, это, знаете, когда желание есть, но, опять же, да, какая карта? Двойки. Большое сомнение здесь возникает, идет опять, видите, смотрите, давление изменений делать этого. Но риск, ну да, то есть, понимаете, они могут пойти на это, причем это карта скорости в ближайшее время. У них такой план, видимо, создать какую-то ситуацию такую и воспользоваться этой ситуацией, ну, хаоса, да, ну, понятно, если вдруг что, да, какая-то авария, это всегда какой-то хаос. Воспользоваться этой ситуацией, чтобы попытаться пройти, где-то прорваться. И еще тут больше идет, знаете что, но по большому счету нанести удар по атомной станции, это, ну, как уже даже говорят аналитики, нереально, потому что обычный удар, потому что все-таки атомные станции строились уже, ну, с учетом, да, более такой устойчивости. Смотрите, здесь больше, скорее всего, речь идет о какой-то диверсии. Диверсии на подстанциях, которые связаны с атомными станциями. К сожалению, у нас вот этих по семерке мечей Засланных казачков достаточно много, и куда не смотришь, они действительно на, ну, есть они. И смотрите, в Киеве опять не, недавно совсем предотвратили диверсию. То есть, вот больше, мне кажется, что здесь какой-то скрытый подвох и подлость, потому что идет внешнее давление да, не делать этого, ну, а желание огромное. Вот тут больше про диверсию то-то Сейчас больше все ж таки не про Запорожскую атомную станцию, якая отрублена, мы... а про решту, какие есть сейчас на территории Украины. Запорожскую сейчас посмотрим. Запорожская все время висит в зоне риска, потому что они, когда Кириенко перед Новым годом приезжал на Запорожскую атомную станцию, медальки там вручал, и сказал, что они ее хотят подключить к какой-то энергосистеме своей российской. И они там писали строят вышки быстро, а в каком состоянии находится Запорожская атомная станция? Надо знать, они же там натворили дело. Да. Это риск идет от Запорожской атомной станции. И риск идет от Запорожской атомной станции. Ну, смотрите, как вариант, да. Видите, какие нехорошие карты. Здесь двойка. То есть э, Запорожская атомная станция остается в зоне риска. Я теперь еще поняла, почему вот эта первая карта выпала, когда мы говорим про Маготе. То есть Маготе прекрасно знает, какие риски несет Запорожская атомная станция и ту деятельную работу, которую сейчас проводят россияне. Но они на это закрывают глаза. Они создают видимость того, что ну, они не видят этого. Я уже давно говорила, что им надо купить хорошие очки, чтобы они увидели эту ситуацию. Ну-ка, то есть э, Запорожская продолжает висеть в зоне риска. А другие атомные станции Украины. Атомные станции? Ну, видите, другие тоже. Здесь э, э, остаются, да, но здесь больше идет вот все-таки срежиссировать ситуацию, что вроде это не мы. И здесь тоже, видите, двойка такая же падает. Что это вроде не мы, но каким-то образом там это произошло. Ну, на территорию мы ж туда не, ну, не делали ничего. То есть риски такие есть, ну такие, знаете, есть риски. Вся катастрофа НС за грозу бы спосредственно носила не Украины. Думают они, что думал Кремль, думает. Вот у них желание между водой и остается то же самое и станцией. Ну давайте, на сегодняшний момент это по умеренности. То есть это может растянуться. Ну, давайте так, они уже длительное время хотят это сделать, да? И мы длительное время периодически об этом говорим и смотрим периодические атомные станции. То есть это все под вопросом. Мой риск по, если мы спрашиваем, риски по умеренности, да, старший аркан, умеренности это как раз-таки здоровье, в том числе. Так, но давайте сейчас не будем паниковать, будем надеяться, на то, что удастся уникнуть всего этого и люди, которые имеют влияние, знают про этом и сделают все возможное, чтобы уникнуть это. То есть, если вот так сказать, да, эта паль, она и шла, да, она шла длительное время, она остается. Только они меняют тактику более, если мы говорим внутри Украины, это какая-то диверсионная деятельность. Но диверсионная деятельность у них направлена в очень да разнообразные uh -huh. места, ну мы видим, что наши службы безопасности усиленно работают над этим и uh -huh. предотвращают. К сожалению, очень много, видите, и раньше карты предупреждали, что они молодежь задействуют к этому. Uh -huh. И даже мы, как вот, помните, раньше предупреждали об этом, предупреждали, что сейчас уже даже ролик выпустили именно, чтобы не вело, не вело, не лились, да молодежь на то, что это все-таки Уголовно наказуємо і жорстка уголовно наказуємо так, як і булінг, який зараз активно теж відбувається на території України. Зараз відусіль бачимо і читаємо про те, що нові, нові такі історії, жахливі історії. Мені дуже хочеться вірити, в те, що все ж таки вдасться змінити а, цю ситуацію в Україні і зробити якісь висновки щодо цього. Давайте зараз подивимося вже по суті майже тиждень лютого місяця завершаємо. По тижням, які лишилися другий, третій, четвертий тиждень що чекати Україні. Що я ще що України. К сожалению, співчуття ізюму прилетела в центр зюму. что ждать в Украине. Ну, в принципе, смотрите, здесь быстрые карты говорят, что на ближайшее время, если мы в целом, идет десятка мечей. То есть то, что мы сейчас наблюдаем, да, они берут то одно, одно место, да, то, то другое место город. И таким образом наносят удары, десятка мечей. И здесь идет опасность того, что, как о чем мы говорили раньше, по центру места То есть опасность центрами. Э, Жестко, чтобы были жертвы. Понимаете, таким образом рассказ, ну, психологически на нас. Тут, по сути, это и ничего нового. Но более жесткие действия. что есть обстрелы будут продолживаться, mm -hmm. наступы теж, на привилегии жаль, будут. Они пытаются сейчас быстро, да, пока решается вопрос вот этих переговорный вопрос, что-то продвинуться, да, чтобы козыри у них были. Чем с им это сделать? Дастся достигнуть тех планов, да, которые они ставят перед собой по захвату. Ну, видите, чтобы достигнуть планов где-то, эта карта Старший Аркан Звезда, это длительная карта. Ну, даже если э, провести с аналогией, что говорят наши политические обозреватели, даже военные, как они продвигаются, да, ну, на это надо им, ну, более длительное время. Понятно, что их это расстраивает. Нет. Если мы говорим, если они хотят Получить полностью какую-то область под контроль. Видите, здесь четверка мечей падает. Им надо более, ну, они уже действительно на издохе. Это правда, но несмотря на то, что они продвигаются. Ну, жесткие методы. Просто утилизируют свое население, и все. Mm -hmm. Давайте також зараз дуже актуальне питання. Звідусіль чуємо про ймовірність виборів під час війни. Власне, чому зараз знову починає поставати це питання? Це дійсно зараз питання, яке буде вирішуватись, і дійсно вибори такі відбудуться. Чи це все ж таки замилювання очей і щось якусь важливішу інформацію приховують, ну, намагаючись якщо є сісне зі сторони Кремля? раскачать ситуацию и поменять власть, это их огромное желание. То, что, собственно, они и будут делать, или пытаться будут делать по определенным крупным городам. То, что касается США, я делала расклад Трамп. Трамп, ну, тоже он видит смену власти в Украине. То есть тоже как бы желание поменять власть идет. Насколько вот, ну, я не понимаю как, но чтобы я вот ну, сейчас давайте, будет. Я не вижу, знаете, вот по картам, чтобы они четко сказали про выборы в 2025 году. Может, каким-то другим путем. Будут выборы в Украине в 2025 году. Вот исходя уже из сегодняшней ситуации, но ну, уже многое что произошло. В 2025 году. Пока ситуация остается подвешенная. Понятно, надо время, потому что у нас идет война. Да? У нас еще идет война. Несмотря ни на что, кто бы как ни говорил. Работа ведется. Ну, Нет такої карти, і хоча б двох карт, які би сказали о выборах. Будемо смотреть. ну, далі будемо смотрити. Також давайте все ж хочеться з'ясувати питання щодо перемовин Трампа і Путіна, чи дійсно вони зараз активно відбуваються, і все ж таки до чого схиляється Трамп? Трамп зараз симпатизує Путіну і більше на його стороні, чи якщо все ж ці перемовини відбуваються, то він більше тисне на нього. Ну, Здесь більше не Трамп Путін, здесь більше команда, да? Трампа і команда Кремля. Очень трудно все дается, очень. По-другому можно сказать, что жесткое давление идет на Крем. Действительно, это правда. Опять, идти или соглашаться на условия Кремля, или же что-то, это обман чистой воды. То есть Кремль не будет выполнять своих условий, он все равно обманет, он будет действовать так, как он хочет. Давление идет жесткое. Вот то, что мы говорили, давление, допустим, не бить там, то-то не применять, то-то. Ну, зато, видите, вот опять же, вот такие хитрые планы. Раз нельзя бить так, да, хотя они бьют угу. по-большому, значит, больше диверсионная деятельность здесь. Видите, как скрытая диверсионная деятельность. То есть этот иск по сути ничего не дает. Не, Нет, ну он, он дает, да. он вызыва... Знаете что? Это вызывает все большее желание. Мы... То, что Трампу ушла опасность. Мы смотрели постоянно. Даже так, то, так. что как была инаугурация с точки зрения безопасности, он ее перенес. Инаугурацию в закрытое помещение. Смотрите, они надеются все-таки на устранение Трампа. Либо болезнь, либо устранение. Тобто, любым образом обрати, щоб повернути ситуацію в свою сторону. Ну, правда, со сторони Трампа йде давлення, жорстке давление. А щодо України, коли Трамп планує перемовини розпочати, із Зеленським теж, і що це буде? Теж тиск буде на Україну території. чи зовсім інша стратегія. Я смотрела. Тобто, якісь -то території нам возвращают? ну, возвращаются нам территории. Ну, судя по всему, Луганская и Донецкая область, как мы говорили, ну, Донецкая, да, у меня фигурирует. Она как бы остается камнем преткновения. Она, ну, это изначально было, да, что она как так, бы остается так. на какой-то промежуток времени. Но мы ее потом, все равно мы ее возвращаем. По-любому. Ну, по-любому, по итогу показана целостность Украины. Як далі там будуть розвиватися события? Посмотрим. Так, какими-то. На картах, к сожалению, не написано, але Донецька Луганская, Луганська так точно, по крайній мірі, Донецька. Ми знаємо про те, що зараз, та особливо на Донеччині і Луганщина, в принципі, теж частково багато новоокупованих територій. Це ті території, які впродовж цих трьох років повномасштабної війни були окуповані. Вони теж поки що мають е, тимчасово лишитися е, в Росії, чи все ж таки всі новоокуповані території мають повернутися до складу України і Донеччина не виключення? Ну, в смысле, смотрите, по итогу, ну, зараз ми посмотрим. По итогу-то оно все возвращается, но але не так -так -так. визначається прямо швидко, як би нам хотілося. Что-то будет проигрываться, какая-то ситуация, что будет... Пока это длительная история, там карта умеренности мне выпадала. А вы имеете в виду те, которые недавно они да, оккупировали? Так, так, ну включим, даже с Мариуполем а, и в решту мест, местечок, сил, которые были оккупированы в продовж самой трех лет. остальных. Ну опять, смотрите, там э, по местам, да, тяжело сказать, там же не написано еще раз. Вот почему некоторых mm -hmm. возникает вопрос. Ну, же если на картах не написано там место населенный пункт, оно что-то возвращается, а что-то оно затягивается. Видите, тут я уже убрала эти карты. Переговорный процесс такой мощный был, видите. Що ж та будемо дивитися, як все відбуватиметься, як розвиватиметься? Будемо сподіватися, дуже що буде на нашу користь, все ж таки зроблено максимум зусиль. Я дуже вдячна вам, пані Олено, за сьогоднішнє наше інтерв'ю за ці відповіді, які зараз дуже необхідні кожному з нас. Зараз нагадую вам, любі наші глядачі. Нагадую про те, що у пані Олени є свій Ютуб канал. Доєднуйтесь до нього. Посилання знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь і до нашого Ютуб каналу. Під цим відео можете лишати свої коментарі, свої запитання, якщо у вас такі є. І бережіть себе. Усім мирного тихого дня. До побачення. До побачення.